Откуда в нашем холодильнике берется молоко? Из коровы? Да, но нет. Сегодня мы посетили крупнейший завод по переработке молока в славном городе Горьком. Здесь уже более 20 лет изготавливают свежее молоко, вкусные йогурты, нежный творог и густую сметану. Конвейер работает как швейцарские часы. Люди и механизмы слились воедино, чтобы на полке каждого магазина вовремя оказались натуральные продукты. Только на экскурсии я узнал, что 30% жителей нашей страны страдают от аллергии на лактозу и даже не подозревают об этом. Северная долина решила этот вопрос, заботливо наводнив прилавки супермаркетов безлактозным молочком. Но зачем верить маркетологам? Надо пробовать самим. Вкусно.